Константин. У тебя это Валентин. Иннокентий. Да, я тоже Егор. Борис. Для меня Оксфорд по-своему сердце Англии. В общем, даже не только сердце, может быть, даже и голова. Не исключено, что еще другие какие-то органы. А оценивать русский рэп зависит от того, что мы называем русским миром. Раскрою вам тайну, о которой, по-моему, я никогда никому еще не говорил. Мне хочется писать такие слова, чтобы люди говорили: «Ой, как больно!» Но вот лучше бы я сам не сказал. Бывает так, что просто бегаешь и смотришь, где же этот автомат, где он нужен. Вопрос вам, как пирату с большим стажем. Как справиться с похмельем в 30 лет и в 70? С похмельем? Похмельем? Да. А что это? Does music make anything happen? Oh yeah. Hello everyone, my name is Artemi Levkoy, and this is The Blue Lamp. In a series of events featuring prominent writers, poets, philosophers, and musicians, we delve into various subjects ranging from creative writing and language to music and visual arts. The format of these gatherings spans from interviews and Q&A sessions to public lectures and performances. Our guest today is Boris Grebenshikov, a prominent member of the generation which is widely considered to be the founding fathers of Russian rock music. Grebenshikov was born in 1953 in Leningrad, now St. Petersburg. In 1972, he founded the band Aquarium with his childhood friend Anatoly George Gunitsky as a postmodern theatrical endeavor that included poetry and music. Grebenshikov was accepted into Leningrad State University. But due to his musical activities, he started missing exams and failing classes. Inspiration from the Beatles and Bob Dylan transformed Aquarium into a lo-fi electric blues band that moonlighted in acoustic reggae. The Communist Party of the Soviet Union regime routinely suppressed experiments in non-standardized self-expression as a matter of policy. So decent recording facilities were out of reach. The several two-track recordings hacked out over those years and a motley bag of singles were of unprofessional quality, but showcased his interest in Oriental thought and mysticism that eventually became his trademarks. In 1980, Aquarium were invited to perform at the Tbilisi Rock Festival. The festival was a state-sanctioned attempt to control the Russian rock music movement, but the group's performance caused a near riot and was wildly out of line with Soviet officials' expectations. A covert KGB-bound report caused Grebenshikov to lose his day job and membership in Komsomol, a political youth organization in the Soviet Union. As Western rock music was still officially banned at the time, Aquarium started giving unsanctioned underground concerts at their friends' apartments while their music was reaching a wider audience among the Soviet youth through bootlegged cassette tapes. During this time, all music had to be vetted by Soviet censors, and only officially sanctioned bands were allowed to perform in public or record in professional recording studios. Aquarium's music became first available in the West in 1986 when a double album entitled Red Wave for underground bands from the USSR appeared in record stores in the US. Besides Aquarium, bands like Kino, Strange Games, and Alyssa were recorded on a four-track machine, smuggled out of the country and released by a small record label from Hollywood. By the time Aquarium disbanded amid internal discord in 1991, they had 11 official records under their belt. In 2014, he released Salt, one of the best albums of Grebenshikov's long career, an astonishing, visceral piece of work that more than lives up to its title: earthy, vital, biting, life-enhancing. Since 2005, Grebenshikov has had a weekly radio program on Russian radio station Radio России titled Aerostat.
It is presented as author's program of Boris Grebenshikov, and he's the creator and the host. Aristat is about alternatives in music and the music that is not played on today's radio despite its artistic value and originality. Grebenshikov is also known as a student of religion and mysticism. He has translated several Hindu and Buddhist scriptures into Russian, traveled the Orient widely, and made friends with various spiritual celebrities. Ever since the full-scale invasion of Ukraine broke out, Grebenshikov has consistently voiced his opposition to it. Now based in London, he initiated the project Heal the Sky to raise money for Ukraine's largest children's hospital. It's a compilation of songs by Western musicians, including Jackson Brown, Marianne Faithfull, and Richard Thompson. Grebenshikov makes appearances too, including a track with Dave Stewart, Stevie Nicks, and Ukrainian singer Serhii Babkin. In 2023, Grebenshikov was declared a foreign agent by the Russian Ministry of Justice. The following is an interview with Boris in Russian, which was taken on the 7th of February 2024 in Oxford, just a couple of hours before his performance in the Hollywood Music Room, the oldest custom-built concert hall in Europe. In the interview, we discuss Boris's relationship with Oxford, Russian classical and rap music, and the role of music amid the ongoing war in Ukraine. In the second part of the video, you will also see snapshots from the concert and hear what the audience thought about it. For many Russian-speaking people, Boris Grebenshikov is much more than just a musician. He's a guru, the conscience of the nation, if you will. And today, when many Russian-speaking people feel adrift and hopeless, his role is more crucial than ever. I hope you enjoy the interview as much as I did. Здравствуйте, это «Синяя лампа», меня зовут Артемий Левкой, и сегодня у нас в гостях, я даже вполне не верю в то, что говорю, Борис Гребенщиков. Здравствуйте. Здравствуйте, я тоже не верю. Так что из этого и будем исходить. Добро пожаловать в Оксфорд, и я спасибо вам большое, что уделили время для беседы. Спасибо вам, спасибо, что позвали. Вы неоднократно бывали в Оксфорде, но, насколько мне известно, выступаете здесь впервые. Меня просили скрыть этот факт. Поэтому будем говорить, что впервые. Отлично. Тогда поздравляю вас с дебютом, причем не где-нибудь, а в Hollywood Music Room, в старейшем концертном зале. Мы не могли себе отказать в удовольствии сыграть в старейшем концертном зале. Я в этой связи что хочу спросить. Вас вообще что-либо связывает с этим городом? Люди или воспоминания? Толкин. Ну и С.С. Льюис, естественно. Не могли бы чуть подробнее рассказать про эти связи? Ну как... Это по-своему для меня Оксфорд, по-своему сердце Англии. В общем, даже не только сердце, может быть, даже и голова. Не исключено, что еще другие какие-то органы. Но за эти два пункта я точно отвечаю. Поэтому, приезжая сюда, я чувствую себя, естественно, как дома. Если у меня где-то есть дом, то он где-то здесь. Примерно. Еще у вас есть дом в Петербурге? Нету. Ну, или когда-то был. Была съемная квартира. Потом была квартира моей жены. Здесь как-то мне, правда, ближе. И все же я хотел обсудить с вами, поскольку вы петербуржец, и так уж получилось, я тоже, связи музыкальные между нашим родным городом и Оксфордом. Как ни странно, такие есть, пускай не очень много. Первый такой мостик – это Дмитрий Шостакович, который приезжал сюда в 1958 году на вручение степени почетного доктора Оксфордского университета. Какие ваши отношения с русской классической музыкой вообще и этим композитором в частности? И мне это особенно интересно в контексте ваших симфонических экспериментов последних лет. Я долго и тщательно интересовался историей русской классической музыки. И, положа руку на сердце, скажу, что какие-то отдельные небольшие кусочки мне очень нравятся. Я чувствую в них вот сердце. Но помпезность всей остальной части этой музыки меня немножко смущает. А к Шостаковичу у меня отношения очень сложные. Я понимаю, что он гений.
Но, к сожалению, он гений. Для меня он гений очень разрушительного вдохновения. Для меня он очень не тяжелый, не мрачный, а именно разрушительный. Ну, собственно, легко понять, зная его жизнь. Но, тем не менее, от того, что ты знаешь, откуда яд, он лучше не становится. Когда бы вы знали, из какого сора? Ну, здесь в данном случае... В общем, бог с ним. Он гений, хорошо. Мы просто в разных мирах немножко. Рахманинов мне как-то все-таки ближе. Если бы вы собирали оркестр своей мечты, кого бы вы поставили за дирижерский пульт? Из когда-либо живших дирижеров? Вы знаете, собственно, я много лет переезжал в Англию и переехал именно для того, чтобы проводить все время в оркестре своей мечты, то есть играть с разными людьми, по поводу которых я даже не мог представить себе, что я когда-нибудь смогу с ними что-то делать вместе. Вот, и это получается. А по поводу дирижера, знаете, я еще не готов отвечать на это, потому что я тебе скажу, Караян, меня засмеют. А называют Зандерлингом, Равинского, всех остальных. Как-то я с ними вырос, но я их, ну, не так, чтобы... Они часть моего детства. Классические пианисты. Кого бы вы посадили за клавишу сюда? Глен Гульд бы не согласился. И был бы совершенно прав. Нет, та музыка, которую мы делаем, хотя, естественно, я ее люблю, но она все-таки не того уровня, чтобы можно было говорить о серьезных дирижерах и серьезных исполнителях. Но если люди будут хорошие, я буду рад. Второй музыкальный мостик между Петербургом и Оксфордом, который я хотел обсудить, это Мирон Федоров, который здесь учился и даже возглавлял русскоязычное сообщество. Я знал, что он далеко пойдет. Воспримем это как комплимент в наш адрес. Да. Вы всегда с уважением отзываетесь о его творчестве и русском рэпе вообще. Черт возьми, я и не знал. Как приятно. Ну, может быть, тогда вы расскажете о вашем отношении к русскому рэпу. Вы знаете, поскольку Мирон был и остается другом моих детей, то он, собственно, рос у нас дома иногда. Причем был совсем еще маленький. Поэтому я к нему отношение такое, как бы, ну, свой, часть семьи. А оценивать русский рэп я не стану, потому что, хотя я знаю, что в огромном количестве разных стран считается модным слушать именно русский рэп, тем более не понимая слов, то, наверное, если бы я не понимал слова, я с радостью бы его слушал. Понимание слов мне немного мешает. Но это не относится к Мирону ни с какой стороны, потому что я слушал его последний альбом просто для того, чтобы быть в курсе. И порадовался за него очень сильно, потому что я не заметил никакого ущерба по отношению ко всему остальному. Вообще существует расхожее мнение, что рэп как текст рано или поздно в русскоязычном мире, по меньшей мере, вытеснит поэзию в традиционном смысле этого слова. Согласны мы с таким тезисом? Зависит от того, что мы называем русским миром. Русскоязычным. Вы знаете, я думаю, что ни одна форма искусства другую не вытесняет. То есть они все существуют одновременно и перетекают друг в друга, и более того, питают друг друга. Потому что, конечно, рэп – это форма искусства, не очень связанная с музыкой, которую слушаю я. И я не могу сказать, что я дома слушаю рэп. Но когда его слышать приходится, а приходится слышать постоянно, то в небольшом количестве он меня всегда радует, восхищает. И когда Эминем появился, естественно, мне было страшно интересно. Но как литературный жанр вы это не воспринимаете? Это для вас все-таки музыка? Нет,
понимаете, если есть ноты, и есть ритм, и есть какие-то гармонии, это уже музыка. А с какими словами она сожительствует, это уже частный вопрос. Потому что песня же – это музыка. Ну, вообще, это грань между поэзией и музыкой. Я думаю, что это синтез. Это синтез. Потому что изначально все-таки музыка была именно песней. То есть пением каких-то, пропеванием каких-то мантрических, молитвенных заклинаний, не знаю. И потом она уже как бы стала светской. Есть ли поэты, повлиявшие на вас как на личность и, самое важное, как на автора текстов? Ну, как на автора текстов, не знаю, но раскрою вам тайну, о которой, по-моему, я никогда никому еще не говорил. Перед тем, как пойти в первый класс, по-моему, я сидел вечером у телевизора. Это было, наверное, это был какой-то август, мне кажется, по крайней мере. Показывали сводный концерт бардов из нашего театра петербургского. И там, по-моему, там было Куджава, там не было Высоцкого, там мог быть Клячкин, там наверняка был Висборг, кто-то еще. В общем, их было очень много. И как раз после этого я подумал, ага, придется, значит, осваивать. И тут же написал первое стихотворение. До первого класса. Вот так что барды на меня повлияли под самим фактом своего существования. И это первое. А второе, мне страшно, невероятно повезло. Другом нашей семьи были друзья Жени Клячкина. Поэтому он иногда приходил к нам домой и пел. Это не раз, и не два, и не три. Естественно, то есть я принял посвящение от одного из лучших. Да. Потому что можно как угодно критиковать его слова, но то, как он пел, я думаю, что с ним мало кто сравнится. И слова во многих случаях не его. По-моему, это автор, которого очень много в вашем альбоме «Песни бардов». И там как минимум три песни на стихи Бродского. Он написал музыку на все шествие, помимо всего остального. И Бродский это очень не любил. Пусть боги сами разбираются. Насколько я могу судить, вы не пишете песен на текст других поэтов, за исключением Джорджа Куницкого. Да, ну, никуда не делся. Да. Да. Мы вместе начинали. У вас есть, как мы уже обсудили, песни-каверы каверы песен на стихи классических поэтов, но музыку вы на эти тексты сами не пишете. Это какой-то творческий принцип? Или у вас есть что сказать самому? Нет, я человек беспринципный. Искусство важнее, то есть жизнь важнее любых принципов, так или иначе. Просто я пою то, что... То, как я пишу песни, позволяет мне узнать что-то о мире. А других причин писать песни у меня нет. Поэтому мне не нужны чужие слова, когда мне... Самое тяжелое, что может быть, это писать слова песни. Поэтому это самое интересное. В ваших песнях последних лет в более или менее завуалированной форме всегда присутствует политические высказывания. Не, это заблуждение. Дело в том, что если посмотреть на то, что, скажем, на все песни «Аквариума», то это, в общем, с самого начала было, присутствовало. Просто в раннем возрасте это было не так существенно, потому что все было и так понятно. А когда что-то начинает происходить, то есть, когда плохая погода, ну, ты к этому привыкаешь и больше про это не говоришь. Ну, плохая погода, она и есть плохая погода. А когда иногда бывает солнце, а потом вдруг начинает идти дождь и снег, ругаешься по этому поводу.
Пожалуй, политическое высказывание — это не самое точное определение. В песнях последних лет вы всегда отражаете нашу реальность, реальность российскую, и как-то вступаете с ней в диалог, резонанс. Я к чему клоню? Был такой оксфордский поэт Уинстон Хьюоден, который в 1939 году, когда всем уже было более-менее понятно, что война с Германией неизбежна, написал стихотворение на память Йейтса. И там есть знаменитые строки «Poetry makes nothing happen». «Поэзия ничего не причиняет» в переводе Льва Лосева. Вопрос. Does music make anything happen? Oh, yeah. It changes people. It makes people grow. It makes people realize who they are. Поэтому это не то, чтобы я сознательно писал что-то, что связано с политической ситуацией, но это так же, как погода, так же, как отношения между людьми, это часть мира, в котором я живу, в котором мы все живем. И поэтому кто-то недавно говорил, кто-то из вот совсем новых каких-то музыкантов, мне хочется писать такие слова, чтобы люди говорили: «Ой, как больно!» Но вот лучше бы я сам не сказал. Вот у меня примерно то же самое. То есть нужно идти туда, куда нельзя. Это как, ну, это принцип. Так у всех так. То есть вы думаете, что музыка способна культивировать в человеке моральные качества, которые, условно говоря, не позволят ему взять в руки автомат и пойти с войной за своего соседа? Ну, я не по поводу автомата я говорить не стану, потому что все зависит от ситуации. Бывает так, что просто бегаешь и смотришь, где же этот автомат, когда он нужен. Но музыка, без сомнения, с самой зари истории человечества всегда служила именно инструментом развития человека. Музыка показывает человеку, что в нем есть. Поэтому в Китае особенные отряды направлялись императором, чтобы сверить камертон всех областей с камертоном центра. У всех ли на ту же тональность все настроено? Что бы вы посоветовали музыкантам, людям, которые вообще работают с русским языком, будь то музыканты, поэты, писатели, которые остались в России и не имеют возможности оттуда выбраться, но при этом хотят продолжать творить? Я так много по этому поводу думал, говорил, переживал последние 2 года. Пока не сообразил одну очень простую вещь. Дело в том, что они в данный момент там ровно в том же положении, в котором мы были, скажем, в 70-е или 80-е. Вот это было нельзя, это было нельзя, это было нельзя. Но поскольку этого нельзя, значит, нужно как-то жить. Поэтому будем придумывать, как обойти это нельзя. Ну, у Пушкина тоже был цензор. И у Лермонтова, и у всех из них были. Все они были под цензурой. И все мы часто живем не в той ситуации, в которой мы хотели бы жить. Но тем важнее делать то, что нам, то мы чувствуем, что мы должны делать. Поэтому я бы сказал, что тем... Конечно, я, может быть, я не имею права говорить, советовать тем, кто находится в России. Но с моей точки зрения ничего не изменилось. Потому что нужно продолжать жить и спасать других людей, помогать другим людям, давать им возможность жить. Вы оказались за границей, окончательно переехали в Великобританию, будучи уже сформировавшимся, состоявшимся музыкантом, известным как в России, так и широко за ее пределами. Что бы вы посоветовали музыкантам, поэтам, которые вынуждены были сменить для себя привычную среду в результате войны, и которым приходится начинать все с нуля? Нет, не с нуля, они что-то уже умеют. А если они что-то уже умеют, они могут найти людей, которые чувствуют примерно, как они, и что-то начать делать. Потому что, знаете, ну, если русский рэп слушают в Корее, там, где-нибудь или в Африке, то, значит, и все остальное тоже будут слушать. Просто сделайте это хорошо, сделайте это с энергией, сделайте это от сердца. Никуда не пропадет.
И последний вопрос, который меня попросил передать мой петербургский товарищ, музыкант и большой ценитель вашего творчества. Это вопрос вам, как пирату с большим стажем. Как справиться с похмельем в 30 лет и в 70? С похмельем? Да. А что это? Спасибо. Это был Борис Гребенщиков. Мотор. Мы стоим у входа в Hollywood Music Room. Вот начнется концерт, и первое наше интервью будет с Екатериной. Екатерина, что, на ваш взгляд, значит Борис Гребенщиков для современной русской культуры? Музыка «Аквариума» Гребенщикова — это музыка, по которой мы узнаем своих. Мы как-то с друзьями шутили, что мы можем разговаривать исключительно цитатами из его песен, и даже как-то пробовали, и довольно долго у нас получалось поддерживать какую-то осмысленную беседу, цитируя его песни. Поэтому да, и мне кажется, что это что-то, что преодолевает разрывы между поколениями, потому что какими бы сложными ни были отношения у меня с моими родителями, как минимум одна вещь нас объединяет, мы слушаем «Аквариум». Вы можете выделить какую-нибудь песню или альбом, который вам особенно дороги? Ну, не знаю, здесь я буду, наверное, довольно банально. 25 к 10. Потому что даже, хотя мне уже не 25, я до сих пор не знаю, чего хочу. И вот это вот все. 10 из них я пишу, не знаю, о чем. Это факт. Это про диссертацию. На сотни рублей и больше я не получу. Мне 25, и я до сих пор не знаю, чего хочу. И мне кажется, нет никаких оснований гордиться своей... Максим, скажите, пожалуйста, что для вас значит творчество Бориса Гребенщикова? Сегодня сходить вечером на концерт БГ — это практически как прикоснуться к корням, не разрывая почву. Да, Борис Борисович, у меня вопрос к вам такой... А вот когда придет человек из Кемерово, который поправит все? Вообще стоит надеяться как-то на это? В этой жизни. Как вы сами понимаете, когда мы говорим о человеке из Кемерово, мы практически имеем в виду джентльмена из фильма Pulp Fiction, который пришел и все поправил. Опа Джерри из песни «Мастер Гриш». То есть мы всегда говорим о людях такого типа, чтобы кто-нибудь вместо нас пришел и поправил. Нет, по счастью, поправлять придется нам. Do you remember how you first encountered Gribenshikov and his music? We had a class about him, delivered by Professor Justin Doherty. And I remember he linked that class to like late Soviet music in terms of like mysticism and Orientalism. So he said that Gribenshikov's music is mysticist. Yeah, in a way, yeah. Oh, yeah, and it was more linked like to Orientalism thanks to his tune. Right, and because he has a lot of references to India, Japan, and Buddhism. That makes sense. What about you? When I was living in Russia, my roommate's mom was a super big fan of Gribenshikov, and she said that she would always go to the dacha and listen to him whenever she was sad, and that it always made her feel better. So she frequently had us listening. So what do you expect from the concert tonight? Do you expect to feel better by the end of the evening? Nice. Well, I hope you do. Thank you very much. У меня есть забавная история. Когда-то мы с моей близкой подругой отдыхали в Крыму. Это было еще до 2014 года. Мы жили в маленьком домике в отдаленном селе у моря. И у нас был ограниченный набор культурных артефактов, в частности, альбом «Аквариума» «Оракул божественной бутылки». Поэтому каждое утро начинался с «А ну-ка, мечи стаканы на стол», и это одно из самых веселых и дорогих мне воспоминаний. Меня зовут Евгения, я из Украины, из Харькова. Вы вообще впервые на концерте Гребенщикова? Нет, не впервые, но впервые в таком прекрасном месте. А где вы раньше бывали, расскажите?
когда он приезжал в Лондон. И как вам сегодняшний концерт в сравнении с лондонским? Ну, с учетом того, что я рыдаю уже как бы 40-ю минуту подряд, я думаю, что атмосфера невероятная и очень кулуарная, и безумно приятная. И мне кажется, именно в таких местах Гребенщиков раскрывается именно так, как он должен. А вы вообще помните, как произошла ваша встреча с творчеством Гребенщикова? На самом деле, наверное, не особо, потому что мне его слушал старший брат. А потом он как-то красной нитью проходил через многие моменты моей жизни. И нет, особо не помню. Он как-то был всегда на заднем фоне моей жизни и каких-то очень ярких моментов. А у вас есть альбом или песня, которые особенно дороги вашему сердцу? Мне безумно сейчас зашла. Наверное, все. Но вот я даже сейчас посмотрела «Когда пройдет боль». Она очень актуальна. И та фраза, которая вот меня заставила разрыдаться в 40-й раз, была: «А будем ли мы теми, когда пройдет боль?» Вот сейчас именно это запомнит. Сегодня было несколько песен из последнего альбома «Бог рук и ног», например, «Минск», «Пинск», «Северодвинск». Какие вообще впечатления у вас от этого альбома? Я удивлена была, что я никогда не слышала эту песню до этого, потому что, честно говоря, после полномасштабного я не слушала фактически музыку. Это есть такой психологический феномен, ты перестаешь много чего делать из того, что ты делал в прошлой жизни. И для меня было удивление, я думаю, блин, что-то пропустила. И я не знала, что это последний альбом, что это новая песня. И я даже начала гуглить параллельно. Чуть позже. Очень зашло. Сильней могучий удар, поданосный его боль.
Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, расскажите, откуда вы? Ну, я Миша Грязневич, я физик, работаю в Оксфордшире с 90-го года, уже 30 лет. Занимаюсь физикой плазмы, термоядом. Ну, с Борей мы учились в одной школе, и мы были друзьями, конечно. Он был одним из лидеров нашего клуба литературного «Алые паруса». Это была у него хорошая школа, потому что там были очень хорошие, ну, как бы наставники. Очень часто к нам приезжали там, поэты, Городницкий приезжал, Тарковский Арсений, ну и многие вот другие люди, Кутин там. Ну, в общем, это была 209-я школа, она собирала людей вокруг. И Боря, конечно, в общем, уже тогда светился. А в чем это выражалось? Ну, умный, симпатичный мальчик. Явно талантливый, но тогда его музыкальные таланты тогда они были, ну, на домашнем уровне. И я думаю, что только в 70-е годы он стал известен. Вот в нашей среде он, конечно, был известен, но больше, чем в нашей среде он стал известен. Но потом вышел на большую трибуну. То есть, конечно, он был первый, кто из наших кругов как бы вышел на большую трибуну, и его почему-то не посадили. А вы не помните, какая у него была успеваемость? Он был прилежным учеником? Да. Ну, в университете он был плохим учеником. Но вообще он был талантливым. Вообще он математиком стал бы хорошим, да. Он хорошо учился, да. Ну, вообще он талантливый. Я не скажу, что я его там большой друг. Я не знаю, вспомнит он меня или не вспомнит. Наверное, вспомнит. Да. Миша Безвинович. Вот ты упомянул Хвостенко и связь с Оксфордом. Это мы отдельно можем обсудить. Я расскажу там еще связь. Ну вот твое влияние на нас, на общерусскую культуру, трудно переоценить. А вот мог бы ты сказать, кто на тебя повлиял, кто тебе помогал в самом начале пути? Ну, я понимаю Хвостенко, я понимаю Курёхин. Ну, их с нами уже нет. Но скажи что-нибудь хорошее. То есть вы имеете в виду, кто из не мифических классиков, а живых людей? Да. Больше всего, во-первых, Хвоста я увидел впервые в Париже в 93-м году. В Петербурге я его не встречался. Так он и уехал. Курёхин, ну, думаю, что мы в равной степени помогали другу. Он сверху появился в 81-м, когда мы записывали треугольник. А был один, то есть человек, которому я обязан очень-очень-очень многим, такой был в Петербурге человек по имени Толя Ром, которого все знакомы, звали китаец Никита. Вот он меня несколько лет просто меня спасал, когда я выходил из дома, чтобы уйти в университет. Но как-то по дороге куда-то уходил в другое место, и я обычно приходил к нему. И он очень-очень меня поддержал просто в жизни. Он помог мне приобрести какую-то уверенность в себе. Вот и он был, на самом деле, добрым ангелом, в общем, братом, практически. Все? Вопросы? Ответим вам, попробуем музыку. Последний дождь, уже почти не дождь.
Можете выделить какой-нибудь альбом или песню, которые особенно дороги вашему сердцу, и почему? Не хочу его обижать, но когда где-то в середине 70-х годов я попросил друзей, дайте мне его хоть послушать, музыку, потому что некогда там на концерты не хожу. И дали мне послушать пленку с его записями. А на другой стороне был кто-то другой. Я говорю, хороший, Боря, молодец. Мне какая песня понравилась? Одна очень понравилась песня. Остальные так себе. Это «Над небом голубым». Вторая сторона этой кассеты, это был первый альбом «Пластинка». А там мне понравилось все. Если мы найдем связь между Оксфордом и городом Золотых, вы поедете? Говорят, что современный детектив Роджер Дарт. Дебаты, которые ведутся уже 30 или 40 лет, над небом голубым или под небом голубым. Автор написал над небом голубым. Но друг автора, который тоже считается соавтором, Леша Хвостенко, мы в Париже один раз схлестнулись с ним очень серьезно. И потребовалось, наверное, бутылки полторы водки, чтобы дойти до дна этого вопроса. Дело в том, что когда мы говорим «на небом голубым», мы имеем в виду, что вот этот город золотой, о котором все так мечтают, он находится где-то, неизвестно где, над небом, в космосе. Но когда мы говорим «под небом», значит, он находится здесь. То есть, как сказано в Писании, «Царство Божие внутри вас есть». Когда я этот Хвостенко изложил, мы выпили за это, он признал мою правоту. Потому что ты имеешь полное право петь. Так этими правами я и пользуюсь. С нами Дарья Протопопова, основательница London Group of Multilingual Writers. Каковы ваши впечатления от сегодняшнего концерта? Вам спасибо большое за организацию этого уникального мероприятия. Я уверена, уже сегодня говорили про то, что сочетание Гребенщикова и Hollywell Music Room — это once in a lifetime experience, то, что бывает только один раз, встреча двух разных миров. Для меня лично это место именно университетское, и присутствие рок-музыки здесь — такой взрыв культурный для меня, как для матери двух детей-иммигрантов. Тоже было важно сказать, что сейчас для них русский язык — это непростая тема, и мы не говорим на нем в Англии, но они сейчас, может быть, этого не понимают, но потом, когда вырастут, они вспомнят, что в стенах Оксфорда, в стенах Hollywell Music Room звучала русская музыка, русскоязычная музыка, и это будет таким вот светлым и искупающим моментом. Я вас любил так искренне.
нами Андрей Леонидович Зорин, профессор Оксфордского университета, филолог и историк культуры. Спасибо большое, что согласились дать интервью. Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями от сегодняшнего концерта. Впечатления общие, по-моему, у всего зала. Грандиозный успех, замечательное выступление. И очень впечатляет возможность вообще 50 лет быть в центре внимания. Я не знаю, есть ли еще музыканты, или исполнители, или поэты, на выступлениях которых я могу встретить собственных студентов. И для всех это будет значимо. И всегда было, и для всех промежуточных поколений тоже. Это, конечно, огромное событие. И вот очень приятно, кроме того, я знаю, что Борис Борисович к этому взволнованно относился, что это происходит на этой сцене, где первый концертный зал в Европе, вероятно, и в мире, где выступали Гайден и Гендель когда-то. Это подходящая обстановка и подходящее место. И город, как сказал во время концерта Гребенщиков, его любимых авторов, Толкина и Льюиса. Мне привезли первую книгу Толкина, которая родственна в Оксфорде, собственно, «Плоть от плоти». А потом привезли еще Льюиса, который тоже «Плоть от плоти». И, в общем-то, собственно, у меня очень прямая непосредственная связь, и поэтому, когда мы говорим Оксфорд, мы говорим Толкин. Когда мы говорим Толкин, мы говорим, ну, пошла. И как деревенский кузнец, я выйду за светло. Туда моя, за мной не уйдет никто. И может быть я усе, и может быть это не так. Но я знаю, что ждет перед самым концом. Серебро Господа моего, серебро Господа, разве я знаю слова, чтобы сказать о тебе? Его вклад в русскую словесность, в русскую литературу? Ну, знаете, ну, вклад его огромен. У нас есть целая плеяда галерей выдающихся поэтов, которые пели свои тексты на нашей памяти от Гуджавы и Высоцкого, и Галича, и до сегодняшнего дня. И, ну, это была бартовская песня, они пели как бы сами с гитарой, хотя я знаю, что Гребенщиков, когда я в первый раз его слышал, так и пел сам с гитарой. Ну и тогда у них была группа, с которой он выступал. Вот, это немножко другой жанр. Но жанры могут быть разные, а вообще это, конечно, роль очень большая и довольно, на мой взгляд, бессмысленно проводить границы и говорить, вот, если это поется, то это не поэзия, или наоборот, и так далее. Да, это искусство, и, собственно говоря, поэзия исторически и родилась из песен. Начиналась она с песен, с Мелоса, потом словесное искусство частично отделилось от Мелоса, из которого оно вышло, но никогда не отделилось до конца. Вот, и в русской-то поэзии с середины XIX века, как минимум, традиция пассивного исполнения была живая. Классику пели, ну и были романсы. Но там Аполлон Григорьев сам пел под гитару свои песни, свои стихи, был этим знаменит.
как вам кажется, это характеризует русскую литературу и культуру? Я имею в виду включение бардов и песенников в перечень поэтов. Понятно, что это не исключительное явление русской культуры, потому что есть Боб Дилан, которому присудили Нобелевскую премию по литературе. Но все-таки мне кажется, что у нас это происходит больше, чем где бы то ни было. Вы знаете, юности своей, еще в школьные годы, я смотрел фильм «Франция. Песня», производившая огромное впечатление. И все слушали Брассанса. Он был замечательным поэтом, который пел тоже свои песни. Вы сами упомянули Дилана. Есть и другие исполнители. Я, то есть, очень легко найти специфику где-нибудь, но это надо лучше знать предмет. Я бы мировую поэзию не так хорошо знал. Раз уж вы увлеклись феноменом под названием «Масс Одиенс Патисипейшн», то продолжим в том же духе. Сначала вы начали с того, что вы хлопали. Теперь давайте споем вместе. Раз, два, три, четыре. Что нам делать с пьяным матросом? Что нам делать с пьяным матросом? Что нам делать с пьяным матросом? Господи, спаси! Блестяще. Видно, что вы университет. Так, вы, я очень прошу девушек спеть то же самое. У девушек обычно получается совсем по-другому, это всегда страшно интересно. Вот попробуем. Раз, два, три, четыре. Что нам делать с пьяным матросом? Что нам делать с пьяным матросом? Что нам делать с пьяным матросом? Господи, спаси! Оксфорд, потрясающе! Я никогда не слышал такого пения в жизни, потому что вы поете как ангел. В этом и заключается секрет роли Гребенщикова для русской культуры, в том, что он является связующим звеном между поколениями. Я думаю, что это, так сказать, голос человека, который способен поколениям самым разным и самым разным группам людей и самым людям с бесконечно разными вкусами что-то говорить, что-то озвучивать, быть, вот, сохранять свою значимость и как-то двигаться во времени, сохраняя абсолютную верность себе. Гребенщиков очень узнаваем. Я далеко не все песни слышал, которые исполнялись сегодня, но, конечно, его голос, его, так сказать, манера думать и музыкальная, и словесная, она, ну, меняется, как и у всех, но очень постоянно, очень продолжает волноваться. И там, через полвека, когда я сам был студентом, почти 50 лет назад, Гребенщиков уже был звездой.
Я знаю одну песню, которую знают все, но которая сегодня не будет на концерте, потому что он ее никогда не поет. Что это за песня? Ну, «Под небом голубым». Я много раз был на его концерте, ни разу не слышал, чтобы он ее исполнил. Может быть, сегодня будет эта песня? Будем надеяться. Чей так светил в сон